главный тренер команды нефтяник Укрнефть владимир кныш а потом ваши вопросы как всегда прошу ну я считаю в принципе для выездной игры главная игра только разница в очках зерка нас опережает на по-моему 19 очков как бы, в этом вся разница ну, я считаю, что по игре мы вообще лидеры ни в чем Может быть, видео должен лучше но это. Такое. Ну и все, что пугает, в принципе, немножко, что мы третью игру заканчиваем десятиром, Все время вам дают красные карточки. Это самая грубая команда. В часть части не давались карточки. А сейчас ну, как, мы уже привыкли, что мы все время в десятером. Спасибо. Ваши вопросы, коллеги. Скажите, такое было ощущение, что команда даже немножко вот как бы раскрепостилась, когда удалили одного игрока и стала играть более, ну, скажем, в открытый футбол. Моменты появились именно вот ближе к концу игры. В каждой игре есть стратегия, как бы, естественно, мы не открывали в первом тайме, по счету остается уже время, заканчивается время. Что нам делать? Дальше мы 1-0 проиграем, как разница, 1-0 или 2-0 проиграем. Мы поведем, чтобы отыграться, вот, вот и вся разница. Еще вопросы, коллеги? Спасибо большое. Удачи а вам и yeah. вам.